Всем привет! Меня зовут Наталья, добро пожаловать на мой канал. Сегодня, друзья, я хочу предложить вам ненадолго отвлечься от просмотра показов именитых домов моды и перейти к разбору деталей. На повестке дня обзор главных обувных трендов на осень 2023. Сейчас за окном у меня светит яркое солнце, а на пронзительно-синем небе ни тучки, ни облачка. Но, возможно, уже совсем скоро в дверь постучится осенняя непогода с затяжным моросящим дождем. А там за ней и зимняя вьюга начнет свою свистопляску. Поэтому, чтобы не оказаться в роли стрекозы из всем известной басни, давайте прямо сейчас составим список покупок на новый холодный сезон, где модная, стильная обувь займет, я уверена, самое почетное место. Представленную мной версию топовых моделей, друзья, вы всегда можете дополнить, оставив комментарий под видео. Огромнейшее спасибо вам за поставленный лайк и подписку на мой канал. Первое модное направление, которое особенно актуально в холодный сезон – тренд на устойчивый каблук. Женская стабильность и уверенность в себе и в своих силах – такие ассоциации, по мнению дизайнеров, должна вызывать у окружающих обувь на устойчивом каблуке. Как по мне, это просто удобно. Например, высокий устойчивый каблук – прекрасная альтернатива шпильке. Я думаю, многие девушки с удовольствием подхватят эту модную тенденцию. Наконец-то не придется страдать от необходимости делать выбор между модой и практичностью. В коллекциях есть масса стильных вариаций на данную тему. К примеру, Virginie Viard рекомендует отдать предпочтение моделям с округлым, характерным для марки Chanel лакированным носом. Есть у бренда и более роскошная версия с эффектной белой камелией. Впрочем, дорожку на модный подиум сегодня активно протоптала, или, наверное, точнее будет сказать, элегантно простучала высокая шпилька. У такой модели всегда найдутся свои фанаты. Узкий носок плюс высокий тонкий каблук. Для многих из нас это стопроцентная классика, проверенная временем база для женственных образов. К тому же, согласно модным тенденциям, в топы выходит стиль офис-кор, у которого в приоритете туфли-лодочки. К обувным трендам добавим и остроносые туфли-слинбеки. Подобные найдем у Givenchy, Saint Laurent, Gucci, Miu Miu, Carolina Herrera. Дом моды Balmain предложил даже не совсем типичные на холодный сезон мюли на шпильке. Но если высокий тонкий каблук доставляет вам массу неудобств, или вам просто не хочется казаться выше, мир моды рекомендует пойти на небольшой компромисс. Маленькие 2-3 сантиметровые Kitten Heels готовы занять свою нишу в вашем гардеробе. Ведь у крошки каблучка есть масса преимуществ. Изящный, тоненький, достаточно низкий, он не создает неудобств при ходьбе. Обувь выглядит очаровательно, элегантно, изысканно и подходит практически под любой стильный наряд. Спортивная обувь. Я совершенно уверена, она понравится всем, кто больше предпочитает в образе спортивную направленность, комфорт, практичность и не лишнюю нынче мобильность. В первую очередь, конечно же, мы выбираем кроссовки и кеды, походные ботинки. Основной упор сейчас делается на ретро-мотивы. Особая фишка – придать обуви винтажный эффект. Например, модели под маркой Coach выглядят так, словно прожили уже не один сезон. У Gucci просто повторили форму борцовок. Массивная подошва, модная платформа. Этой осенью тренд сохраняется, но приобретает более спокойные черты. Форма стала менее рифленой. Дом моды Tod's предложил на массивной подошве всегда актуальные лоферы, а под маркой Ecris вы найдете удобные ботинки для долгих пеших прогулок. Что касается модной платформы, ее высота актуальна сегодня как максимальная, так и в меру сдержанная. Туфли с платформой в носочной части с очаровательным цветочным узором либо с фактурой под крокодила представил бренд Etro. Неспешно входит в популярные тренды танкетка, что абсолютно неудивительно. В отличие от высоких каблуков, танкетка обещает нам больший комфорт и устойчивость, а в сравнении с платформой смотрится более изящно и женственно, что доказали бренды Missoni и Ferragamo. Танкетка возвращается в моду в элегантном прочтении, в утонченной форме. Но дизайнеры решили на этом не останавливаться. Словно сговорившись, они представили в новых коллекциях еще и своеобразный гибрид
возвышенной подошвы и каблучка. Модные балетки. Начало осени в нашей полосе обычно бывает достаточно сухим и теплым. А значит, у нас с вами, друзья, еще остается возможность носить любимые, милые сердцу туфельки-балетки. Уолтер Киапони снабдил знакомые нам по прошлой линейке кожаные модели дополнительным ремешком вокруг щиколотки. Ула Джонсон предложила балетки из бархатной замши с заостренным мысом и перехваченные широкой тесьмой с завязкой. Ботинки Челси. У них нет шнурков и застежек, лишь расположенные на невысоком голенище две вертикальные стречевые резинки, при помощи которых обувь легко надевать и снимать. Челси давно стали базой и часто дополняют повседневный образ в холодный сезон. Однако в сравнении с первоначальной моделью, созданной пару сотен лет назад, ботинки значительно изменились, сохранив только свою знаковую простую конструкцию с эластичными резинками по бокам. Самые неожиданные версии смотрим у Луи Виттон, Лоэве, Симон Роша. Туфли с Т-образной ремешком-застежкой. Данной обуви уделили внимание многие популярные бренды, среди которых Giorgio Armani, Zimmermann, Etro. И теперь у нас есть возможность составить немало ансамблей с элегантной женственной парой. Модные сапоги Ботфорды. Они продолжают уверенно покорять подиум и нынешней осенью. От разнообразия стильных моделей буквально рябит в глазах. Зато каждая модница найдет себе вариант по душе. Дома моды Valentino, Chanel сделали ставку на высокие сапоги-чулки. Ботфорды с облегающим ногу голенищем вы найдете и у бренда Lanvin, где обувь порой настолько стремится вверх, что составляет единое целое с кожаными брюками. У Bottega Veneta предпочитают модели с более свободным голенищем, как с фактурой под кожу рептилий, так и с традиционным плетением. А Ботфорды Изабель Маран – настоящий трансформер. Здесь за счет вшитой металлической змейки меняется высота голенища. В обувной коллекции Hermès лидируют высокие сапоги из замши. Закругленный мыс каре и необычная форма каблука придают им тонкий французский шарм. Благодаря большому разнообразию по цветовой палитре обувь легко подобрать под оттенок каждого наряда. Все из меха. Мы с вами, друзья, давно привыкли к меховым сумкам, а также к меховым тапочкам, не только в роли домашней обуви. Сапоги-пушистики нас тоже не удивляют, разве что ярким, нетипичным для холодной поры окрасом. Но дизайнеры продолжают модные эксперименты. Они единогласно решили, пришла пора утеплить туфли и босоножки. Практичность подобных моделей у меня под огромным вопросом. Ну, как дополнительный акцент, к примеру, в вечернем гламурном наряде – самое то. Модный декор. Пока одни бренды ратуют за минималистичные тенденции в современной моде, другие массу внимания уделяют заметному декору, где один из главных трендов – обувь, украшенная ремнями и пряжками. Для неординарного гардероба под маркой Moschino Джереми Скотт, например, использует в качестве дополнительных деталей громоздкие обувные застежки. А на некоторых моделях здесь красуются и сверкают броши с огромными кристаллами. Дом моды Max Mara сохраняет размеренность, спокойствие, и топовый тренд получает другую трактовку. В новой линейке высокие ботинки на широкой подошве представлены с уникальной застежкой в виде нескольких креплений ремешков. Есть еще туфли-монки с такими же пряжками. Обувь на показе носили в паре с вязаными гольфами. В модных тенденциях по-прежнему остаются металлизированные фактуры в оттенках золота и серебра. В коллекциях на холодный сезон блестящая обувь появилась в линейках как у адептов французского шика, так и даже у дизайнеров-минималистов. Бусины, стразы, пайетки давайте, пожалуй, оставим для праздничной обуви, которая идеально дополнит вечерний ансамбль. Ослепляющие волшебным драгоценным сиянием сапоги, ботильоны, туфли составят идеальный союз с роскошным платьем. Так что мы получаем в итоге, друзья? Да, в обувной моде прослеживаются определенные основные тенденции. Но разнообразие было, есть и будет. Ведь все мы разные, у нас разные вкусы, потребности, задачи. Мы предпочитаем разную обувь. Дизайнеры чутко стараются уловить наши потребности. Пусть и не всегда их модные эксперименты удачные.
Главное, при выборе для себя новой пары не забывайте 3 главных правила буквы К. Красота, качество, комфорт. Большое спасибо, что смотрите мои видео. Не забывайте поделиться с друзьями, поставить лайк и отметиться в комментариях. В одном из следующих выпусков мы обязательно продолжим тему модной обуви с обзором уже зимних трендов. Поэтому не забудьте подписаться на мой канал, кто еще не подписан, и активировать колокольчик, чтобы ничего не пропустить. Удачи, стильных обновок, хорошего дня, позитива и теплого солнечного настроения!